Thank you. Скажите ну, еще, пожалуйста, по у вас была опечатка стосовно того, что разработан закон э, про импичмент? Забы? Да, что завтра импичмент. мы с Тяжко будем и с Соболевым, и еще с другими депутатами, его просматривать и вносить на этом деле. И это будет закон о порядке импичмента в специальных следственных комиссиях, это мы будем делать обязательно. И я вижу это следующим, что мы проголосуем обязательно за снятие бюджетской неприкосновенности, но нужен баланс. На сегодняшний день мы с ним неприкосновенность. А процедуры импичмента президента нету. Его нельзя провести, потому что нет многих нюансов сроков и так далее, так далее. А почему было два Майдана? Потому что не было процедуры импичмента. Четко Поэтому в интересах президента Украины Петра Алексеевича Порошенко, чтобы была принята процедура импичмента президента. Ясно и понятно. если президент соблюдает закон, нет вопросов. Если не соблюдает, привлекаем к ответственности. Если депутат не соблюдает закон, привлекаем его. А иначе будет дисбаланс.